Спасибо. Что вы так жили, как она похлопала? Да, чтобы у вас у всех стул был такой всю жизнь. Русские народные песни про любовь на блатных аккордах исполняются впервые сегодня нами. Вам. For you. Русская народная, Сань. Русская народная, Сань. Понял. А мы танцуем на палубе тонущего корабля. А вот этого не надо. Эй, подруга, выходи скорее во двор. Я специально для тебя гитару припёр. Я сыграю тебе на аккордах это блатных. Ну а коль не выйдешь ты, то получишь по дыбде. Возле дома твоего, возле дома твоего. А возле дома твоего, а возле дома твоего. Они вообще пишутся на двух аккордах. Один аккорд называется ля минор, другой аккорд называется ми минор. Кто знает, что это такое вообще? Иногда, правда, бывает минет. Чего? Минет — это когда ми минор отсутствует. Да, минет иногда бывает. Неважно, неважно. Короче, любую русскую песню можно сыграть всего лишь на двух аккордах. Забудьте про три блатные, это никому не нужно. Вообще остальные аккорды придумали капиталисты, чтобы нормальному пацану на гитаре было труднее играть. Любую русскую песню можно сыграть всего лишь на двух аккордах. Сейчас мы покажем, как это делается на примере старых известных шлягеров. Сразу, просьба никому не обижаться, потому что получится у нас такая MTV Motherfucker Song. Motherfucker. MTV. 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 А мне на это просто наплевать, вань-вань. Ты говоришь, что у тебя косяка. Многозначительно молчу и дальше мне идем гулять. Возникла стыца, ты замуж за него не выходи. Ты замуж за него не выходи. Ты замуж за него не выходи. Ты замуж за него, о-о-о-о.
не серые кони яблока, а я маленький ниже выбени. А песня кончилась! Хлопать надо! Вам может это показаться слишком примитивным, но не забывайте, это уличное шоу, и чем проще, тем лучше. Про любовь к морю! Шизгара! Шизгара! Шизгара, Сань, давай! Кириша нарядный, да? Вот у тебя волосы еще были на башке. Нас часто спрашивают, с чего все это началось. Первые концерты около театра Вахтангова проходили в период поздней перестройки. Начинали это не мы. Мы просто продолжаем то, что некоторые называют одной из достопримечательностей нашего города. Ведь часто люди из других городов подходят и говорят, что они приехали на Арбат специально, чтобы увидеть наше представление. Не случайно этот уличный кич принял такие формы, ведь наши люди всегда любили посмеяться над собой, над соседом, над нашей веселенькой жизнью. Когда люди приходят со словами благодарности, ребята, после ваших концертов хочется заново жить, понимаешь, что это творчество всегда было, есть и будет востребовано. Это своего рода уличный аналог телевизионной передачи «Аншлаг», те же «Аншлаги», только каждый день, не раз в неделю. Вот. Только у нас все поострее, поживее и, естественно, поправдивее. Кстати, в вышеупомянутой передаче я очень часто слышу шутки, которые родились именно здесь. За эти годы площадку у театра Вахтангова прошли очень разные люди. У всех у них своя история. Кто-то снимается в кино, кто-то играет в театре, кто-то ведет передачу на телевидении. Наши ребята с ним участвовали в мюзикле «Метро». Кто-то занимается делами, никак не связанными с творчествами, ну а кто-то пьет горькую и понимает, что жизнь прошла мимо. В любом случае, каждый, кто сочинил здесь, никогда не забудет ту атмосферу, тот полет души, фантазии и тот дух, который парит вечерами над этой старинной улицей. Следующая песня называется «Я сегодня не такой, как вчера, а вчера я был вообще никакой». А я сегодня не лучше. А его вчера вообще не было. То есть он был, но его уже не было. Он был где-то там. Серафим Тулик исполняет большой детский хор.
Центрального радио и всесоюзного телевидения. Аккомпанирует ансамбль «Писки-тряски». Дирижер он же. А с чем я буду дирижировать? У меня руки заняты. Саня, палочки. Серафим Туликов. Еврейская походка. Если с другом вы собой, чтоб немножечко бухнуть, весели дорога. И с друзьями пьем чуть-чуть, и с друзьями пьем чуть-чуть, а с друзьями выпьем много. Чем мне водка летнесной, чем мне вермут разливной, когда мои друзья со мной. Чем мне водка летнесной, чем мне вермут разливной, когда мои друзья со мной. На медведя, друзья, на медведя, друзья, выйду от веселья. Если пьяный буду я, если пьяный буду я, а медведь мудак без похмелья. Чем мне водка летнесной, чем мне верба разливной, когда мои друзья со мной. Чем мне водка летнесной, чем мне верба разливной, когда мои друзья со мной. На верблюда я, друзья, на верблюда я, друзья, выйду без опаски. Если в каске буду я, если в каске буду я, а верблюд мудак без каски. Чем мне водка летнесной, чем мне вермут разливной, когда мои друзья со мной. Чем мне водка летнесной, чем мне вермут разливной, когда мои друзья со мной. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Спасибо! А теперь песенка с очень редким названием «Про любовь». Исполняет группа «Ризга». Мы, то есть, из репертуара группы «ПБУЮ». Предприятие. Завод. Цех. Песня какая? Про любовь? Про любовь, Сань. Тогда песня из репертуара группы «Три дырки». О, о, о. О, о, о. Алло, это секс по телефону? Нет, вы не туда попали. О, я не туда попал. О. Итак, группа о, о, о с песней «Про любовь». Только не про их о-о-о любовь, а про нашу любовь. Нашу любовь лучше сейчас узнаете. Вечеринка удалась, остальное ерунда. Ночь безумно пронеслась, и башка болит с утра. В холодильник заглянул, там бутылочка стоит. Я глоточек отхлебнул, и головка не болит. То вино, но трава, эти классные слова в натуре. Вы еще не устали? По-моему, сейчас самое время для рекламной паузы. Рекламная пауза! Мы заставим весь мир сосать! Чупа-чупс! Тяжело. Да, я попробую, я не обещаю, я только попробую. Рекламная пауза!
Эмма Петровна, это же кокаин! Хватит и половины дозы, чтобы приторчать. Все равно. Главное, порошка ушло всего-то ничего. Рекламная пауза. Ты же лопнешь, деточка, сказал слон мартышке. Рекламное объявление. Голова профессора Доуэля ищет работу. Интим не предлагать. Сотовая компания Би плюс Гей предлагает новые тарифы. Активные, пассивные и проактивные. Бабушка, бабушка, я опять летал во сне. Я не бабушка, блядь, наркотик. А сборная уэльцев все-таки поедет на чемпионат Европы по футболу. То, что они собрали по 5 крышечек от пива Старый Мельник. Рекламная пауза. Отпусти меня, Змей Горыныч! Смолился Иванушка дурачок. Я тебе еще пригожусь! Поверил змей. Отпустил. Наебал, не пригодился. Всемирная история банк Империал. А если ночью жена в постели назвала тебя чужим именем, отзовись, бля, не пожалеешь. А песня называется «Видала я, как ты танцуешь», что в переводе на английский, друзья, звучит как «I saw you dance». Или песенка-чудесенка «Почти про него». Про меня? Да. «Почти про него». А танец от бедра перед вами исполняет хореографические меньшинства, пожалуйста. Ребята, хореографические меньшинства, здесь все хорошо, серьезно. Проверенными нет, нет. Танцуй здорово! Играй! Придурок, танцуй сюда! Сюда танцуй! В городе, где липы пахнут медом, где играют дети на песке, жил в одной квартире модный парень. Парень, самый симпатичный парень. Ой, в одной квартире модный парень. Парень, самый симпатичный парень. Тщательно приглаживает челки, стоками тревожит тишину. Самые красивые девчонки, ой, мама Джианса, часто твои парень. Ой, самые красивые девчонки, ай, мама Джианса, все вдыхали по нему. I saw you dancing, I threw us in seven, eight, nine, I saw you dancing, все я кидал в мартен. I saw you dancing, I threw us in seven, eight, nine, I saw you dancing, все я кидал. Мне бы жить свою как кинопленку, получить на 10 лет назад, чтобы стала ты опять девчонкой. Чистый-чистый, как весенний зад. Вердельный скосок, Берег стало светило, я готов. Сырак и сок, если ноги ты на ночь мыла. Самодельно из косок, чтобы дать эту дочь как мыло. Я тебя в хрязь ушу в лобок, чтобы ты меня не забыла. Жил-набыл черный кот на флот, и кота ненавидел весь дом. Только песня совсем не о том, не о том, как приладили люди с котом. Па-па-па-па-па-па-па. Вези меня туда, лесной олень. Вези меня туда, лесной олень. Она мне, она мне столичная. Пробили все наличные. Иди сюда, Санька. Следующая песня про любовь. Русская народная песня про партизана-дегенерат. Песня про партизана-дегенерата «Я буду партизаном». Я буду все остальное. В песне есть самый главный действующий персонаж. Иди сюда. Иди, ты начал распусть. Давай. По-моему, прирожденный. Убийца? Персонаж. Кто?
Ну, кукарикун. Муж куриц. Спорт-экспресс. Начальник курятника. Символ Франции. Кальций. Ми мажорчик, пожалуйста. Ми нет. А до есть? До есть. Тогда до мажор. А ми нет. До мажор. Зазвучит. Тоже звучит. Сань. А? Погоди. Что? Я рожу эту песню сделаю. Да не надо, за тебя уже родители постарались. Светизел, с партизанами дружил, он дружил, да-да. Беспощаден тут враган, тут враган, тут враган. Он имел большой наган, он имел наган. А еще гранату, 8 автоматов, 30 пулеметов и гранатометов, рацию, будильник, лоб 500 напильник, дымовую шашку и радистку маску. Вот навстречу полицай, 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 с гадкой рожей под лица, да-да. Сволочь родину продал, он продал, он продал, и врагом народа стал, да он стал врагом. Он имел повязку, вражескую каску, два креста железных за самоотверженность, список коммунистов для друзей фашистов, и в башке два плана о ловле партизана. Предъявите аусвайс, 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 вроде документ, документ, да-да. Отважный партизан, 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 гордо крикнул, да-да-да. Ни Ферштейн, не я, полицай озлился, и пошла цепился, оттуда вата и дула автомата. Грязные портянки, хлеба полбуханки, смелые листовки и моток веревки. Забирай свое добро, ё добро, ё добро, сход из опенкорбюро, с опенкорбюро. Я тебя арестовал, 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 хватит, мол, повоевал. Партизан отважный выпрямился важно и, сорвав папаху, всех отправил к лесу. Кинул гранату, пальнул из автомата и, схватив веревку, связал фашиста ловко. Ща устроим трибунал, трибунал, трибунал. Это сразу пулю в лоб, да-да. Вот так он фашиста расстрелял, расстрелял, расстрелял. И отважный партизан был за храбрость награжден. Партию включили, ой, ордена вручили, дали красный выпил и 100 граммов выпить. Памятник, квартиру, должность командира, алую рубашку и дрожжей на брашку, водки, чебурашку, мягкую бумажку, злобную дворняжку и радистку Машку, и вообще всего, блин, все! У тех, кто посещает наши концерты, часто возникает вопрос, а как к этому относятся сотрудники милиции? Ну что ж, я могу сказать, что каждый из нас прекрасно знает, что такое местное отделение милиции. А помнится, как-то Шаг даже сажал тюльпанчики на Петровке 38, суток 5, по-моему. Раньше отношение к уличным музыкантам было более нетерпимым. Но со временем охранники правопорядка, видимо, поняли, что это достаточно безобидное явление, которое распространено по всему миру. Да и вообще человек, в принципе, отличается. Это тот человек, что он может посмеяться над собой, над соседом. Ведь никто не сажает в тюрьму Максима Галкина, который, например, пародирует президента. Хотя лет 20 назад, я думаю, что все закончилось довольно плачевно. Но в любом случае коммунизм нам уже не светит. Такая песенка, спасибо. Про любовь к нашему несостоявшемуся, слава богу, светлому будущему. Песенка-чудесенка так и называется. Коммунизм, кому верхом, кому раком, кому боком, кому жопом, кому ротом. Короче, друзья, сейчас будет песня в стиле рэп. Сейчас мы будем очень быстро произносить все слова. Поэтому, пожалуйста, внимательно слушайте текст. Мы просто сами не понимаем, чем поем. Такой арбатский рэп. Мы такие арбатские негры. Run DMC такой... Yeah, we are fucking niggas. We fucked up. Yeah. Fuck this street. Hey, fucking session. Play your fucking music. Alright, sing your fucking song. Yeah, alright. Yeah.
А я немецкий изучал, ну пусть им, ладно. Тогда, Вова, будешь немецкий негр. Чего? Будешь немецкий негр. Немецкий негр. Немецкий негр. Я шоколад дизайн, я тебя ласковый. Немецкий, Вова, немецкий. Немецкий, да. Это как? Вот так я. А я шнелечком зову. Ой, это кино все звали. Другое название песни, дай бог спеть. Господи, помоги. Рэп. Рэп. Мало мне приснится за жесток, кошмар, которым я увидел, будто все живут, никому не смятение, все давно поотменили, и народ уже отпраздновал победу, бля, марксизма, ленинизма. Очередь стоит за колбасой, дают ее бесплатно, мыло мойся, хоть опойся, сахар, чекло, дико, тону, масло, ванну, тротуары, где их будут одевать, понятно, женщины все общие, и не нужны теперь гандоны. Коммунист, бля, коммунист, бля, коммунист, бли, бли, поле зреет урожай, чменяет кукурузы, куры ходят, как бизоны, все заборы. Отлили руки, ноги, шею, ребра, жопы, пузырь и нагрузку спичкам жгули вчера, это маленький коммунист, бля, коммунист, зря, коммунист. Хочу сказать, бля. Не надо. Блин. Каждый заимел квартиру, так что можно заблудиться. Люди все наследственно равны, жопы словно лица, но свой закон сохранения, где нам теперь напиться. Я бы ехал за бугорда, только нет тебе границы. Коммунист, бля, коммунист, зря, коммунист. Спасибо! Песенка «Московский городской фольклор» или песня про спид? Чему 20 века? А нам пофигу, мы уже в 21-м живем. Спит вся Москва. Кругом тоска. Спит инженер и спит рабочий. Пока рабочий. Пока рабочий. Спит проститутка, а с ней инженер. Вот вам пример, давайте знать. Спокойной ночи. В одном дурдоме, в доме все тоже спят. И вдруг один, как захохочет. Видать, приснилось ему, что он моряк, и он поплыл. Давайте спать, спокойной ночи. В одном роддоме, все тоже спят. И вдруг одна девушка, как захохочет. Видать, приснилось ей семь близнецов, семи отцов. Она, видать, дура, восьмого хочет. Спит вся Москва, кругом тоска. Спит инженер, а с ним рабочий. Лишь на посту не спит милиционер. Ну он мудак, давайте спать, погоди ночи. По улицам бродят собаки, встречаются также коты. А из всех остальных животных чаще всего не ты. Ритмами там очень мало, вот когда бы не были менты, вот тогда бы страна сказала, что надо им дать медаль. А может быть даже и орден, а может быть даже и два, ведь его не ударишь по морде, для морды нужна голова. Спасибо! Нас постоянно спрашивают, кто же все это сочиняет. На самом деле происходит это так. Кто-то один приносит пародию на Арбат, показывает ее остальным участникам команды. Каждый добавляет свой какой-то штришок, и в итоге получается законченный номер. Это как в футболе. Гол забивает футболист, а в результате выигрывает вся команда. Так и у нас. Одна удачно добавленная шутка может в результате поменять всю пародию, поставить ее с ног на голову или наоборот. В общем, все бывает весело. Как правило. Песня трагично-патриотичная. Песня о том, как мы втроем ушли на войну и нифига с нее не вернулись. Повторяю, песня трагическая, поэтому, девушки, пожалуйста, достаньте свои носовые платочки.
И вытираете свои... Увлажнившиеся местечки. Ну, слезы, сопли там. Слюни. Да, подмышки месяц спотело. Не, подмышки месяц спотело не надо. Пацаны не разрешают. Нехай воняет. Ля-ля-ля-ля. Там приказ ему на запад. В пятницу. Ей в другую сторону. В задницу. Уходили комсомольцы. В задницу. На гражданскую войну. В задницу. Уходили, расставались. В задницу. Покидая отчий край. В задницу. Ты мне что-нибудь родная. На прощание пожелай. И родная отвечала: пятницу! Я желаю всей душой. Старик, я рад за тебя. Если смерти до мгновенной, если ранки небольшой. Садюга, блин. Он пожал подруге руку. Пятницу! Глянул девичье лицо. Ебу! Спасибо! А песни кожу, ну положить надо, ё-моё! Песня написана на День российской авиации. В ней очень много плохих слов, но все они заменены одним хорошим словом – тра-та-та. Друзья, кто догадался, не надо слов проговорить, да? Среди вас дети, среди нас тоже. Поехали! Это самолет. Бомбардировщик. Долбанутый на всю голову. Давай садись, вот полоса. Видал придурков, но таких еще не разу. Аэропорт. Борт 17 попал в катастрофу. Аэропорт слушает, повторите, не понял. Борт 17 попал в аварию, в катастрофу. 17-й понял, вычеркиваю нас. Крутится, вертится шар голубой, наш самолет отправляется в бой. Тра-та-та-та! Бортмеханик сказал. Тра-та-та-та! Командир отвечал. Штурман заснул средь бутылок пустых. Мы в облаках заблудились густых. Тра-та-та-та! Командир очень злой. Тра-та-та-та! Полетели домой. Вдруг бортмеханик в кабину вбежал. Братцы родные, тра-та нам настал. Чья-то ракета за нами летит. Тра-та-та-та! Командир говорит. Прямо с небес протахнулись во враг. Кто же нас били, свои или враг? Наша ракета и наш самолет. И как оказалось, знакомый пилот. На белый свет экипаж вылезал. Каждый из них тра-та-та-та сказал. Лишь командир этот миг промолчал. Воздуху в легкие он набирал. А теперь наберем воздуху в легкие. И послухаем, что же нам сказал гамадрил. Крокодил. Командир. Ты не механик, ты тра-та-та-та. Тра-та-та-та-та-та-та. Вашу мать, мать, мать. Больше не буду я с вами летать. Друзья, сейчас мы проверим, как у вас с иностранным юмором. Сейчас пойдет такой тонкий английский юмор. Итак, французская песня с английским юмором на русском языке, с киргизскими прибаутками, грузинским акцентом. Подарок Дюрасена, Мирре, как ее? Матье. Мать как? Матье, мать. Какую мать мы не помним. Да и мать ее. Да и мать. Дардам карту бити. Йок жахсин балалах. Кюрмина наш кишлах. Туалетный бумаги юг. Это была киргизская прибаутка. А вот, собственно говоря, и песня.
душа громко стонет. Речик, речка тонет, тише, Машенька, не плачь, не утонет мяч, мяч вообще не тонет. Да, да, друзья, спасибо, спасибо. Мимо перрон! Прозвенела электричка. Из-под ее колес выкатилась голова. Че, какая голова покатила? Голубые глаза смотрели в небо. А голубые губы так ласково-ласково прошептали. Это нихуя сходил за хлебом. Песня про любовь к дереву, как к женщине. И про любовь к женщине, как к бревну. На вас что, мужики засмеялись, я понял. А что с ней задержки, тут совсем непонятно, кстати. Вот милые вы наши феи, так сказать, девушки. Вот над вами бывало всю ночь такой упор лежа принял, такую строю, что рубу-рубу. А летом жарко. Да, Дерон, с будунач. А вы лежите такие на спине, такие. Надо потолок побелить. Да, я одну видел, вообще лежат косемечками такая. Плевал. Недаром, говорят, некоторые барышни в постели лесом пахнут. Вам, фригидные вы наши, посвящается очень грустная песня, поэтому ржать нельзя. Там, где клён шумит, над речной волной, над речной волной, утопилась ты в тишине ночной. Дай хуй с тобой! За годы, проведенные на этой улице, мы уже стали настоящими профессионалами и можем выступать не только втроем, а в любых сочетаниях. Следующая песенка, чудесенка, еще одна любимая команда, знакомьтесь, группа «Ласковый мой» и ее солист Юра Штуневич, пизда сезона, кстати. Пизда. Я его педагог. Почти как Ван Гог. Ван Гог был без ушей. Просьба никому не обижаться. Фонограмму давай. Девчонки! Мальчишки! Мальчишки! Опа-на! И в жаркое лето к нам летят и в злые морозы. Друзья из Каира, Алжира, Заира и Конго летят. Кто выдумал вас пускать в страну? О, черные рожи! Я вас на картинках или в кино даже видеть боюсь. Черные рожи, как на вас не смотри. Я хочу с тобой пить. Да пошел ты. Вы на шахтеров чем-то похожи, но чернее раза в три. Но чё же ты, глаза мои вообще. В натуре песня кончилась, хлопать пора уже. Французский юмор почти на русском языке, врубайтесь. Ля шансон в переводе французского называется «Машка, сука, открой». Я
Я приду ля кафе, я зайду до шафе, мон амур. Закушу пол-литреру и адьё, мон лемур, селяви. Интервью у Мари, о Мари, о Пари, о Твари. Жму на дверь заперта, ля веру, абордаж, селяви. Муж прижал, а кошмар по мордам, ля паштет, ля полен, дюэтаж, госпитали, монтаж, селяви. Заберу матрабьё, подберу магваньё и адьё. Я иду по полю с конем. Иду с конем, иду с конем. Мы идем по полю вдвоем. Идем вдвоем. Мы идем с конем по полю вдвоем. И давным-давно мечтал я о нем. Взял я чупа-чупс у коня. Ой, у коня, ой, у коня. А потом взял конь у меня. И у меня. И вот так вдвоем по полю идем. Мы идем и друг у друга берем. И вот так вдвоем по полю идем. Мы идем и друг у друга берем. Вышла баба в поле рожать. Идет рожать, идет рожать. А над ней мой конь начал ржать. Ведь куда ни глянь, бегает народ. И футбол на этом поле идет. Как-то вышел в поле с козой. Иду с козой, иду с козой. Я пошел с козой за водой. Ой, за водой. Мы идем с козой, с понтом за водой. Девок нет в селе, а я молодой. Мы идем с козой, с понтом за водой. Девок нет в селе, а я молодой! Спасибо! Спасибо! Но втроем все равно как-то веселей. Ну что ж, друзья, раскрываться так до конца. Раздеваться так до трусов. Мы 4 года назад ездили в Швецию всей семьей. А с одной бабой? В Швеции находились всей семьей. С этой же бабой. И из Швеции вернулись всей семьей. Уже шведской. Но с этой же бабой. В этой Швеции, с этой бабой, мы заняли 2-е место в песенном конкурсе Евровидения. Без этой бабы заняли бы 1-е место. А в этом году другая баба, но без нас, заняла 11-е. Вот и думай. Да. Но песня про первую бабу. Она называется «Иногда алсу тебя». А иногда меня ломает. Я буду алсучкой. Я буду алсухом. Алсучком. Хорошо. А я буду делать спецэффекты. В этой песне баба так сильно хочет, что они аж сюда биться. Ночь, когда ты мне приснился, я, как обычно, не спала, спала. Но я давно уже привыкла, сама, сама, сама. Я давно соли стерла пальцы, ногти себе сорвала. Но почему опять дорожная сама? Зря ты жопой на снегу и лозь. Спасибо!
Когда-то один из арбатских патриархов, который стал сейчас знаменит, снимается в кино, играет в театре, не хочет лишний раз афишировать свое имя, назвал первую команду, выступающую на Арбате, группа «Риска». Прошли годы, и рискачами стали называть всех, кто выступает у театра Вахтангова. И в этом есть доля истины. Ведь нам частенько приходится сталкиваться с возможными рисками. Например, общение с представителем закона, такой риск есть всегда. В общении с быками их в нашей стране было всегда очень много. В общении со спиртными напитками. Здесь всегда найдутся люди, которые предложат, поддержат. Другое дело успеть остановиться. Не у всех и не всегда это получается. Еще риск в общении с прекрасным полом. Но думаю, об этом лучше не рассказывать, а просто спеть. Такая песенка про любовь посвящается всем девушкам города Москвы, а также не девушкам города Москвы. С девушкам, не девушкам, не из города Москвы. Девушкам, не девушкам со временной московской пропиской или регистрацией. Девушкам и не девушкам, которые приехали к нам из стран ближнего и дальнего зарубежья. А также девушкам, которые хотят стать москвичками. И москвичкам, которые хотят стать девушками. Желающих немерено, кстати. А особенно среди мужиков. Короче, друзья, сейчас будет песня в стиле рок-н-ролл. Для тех, кто любит раком в рот. Чего? Рака в рот с пивом. Омары, крабы, лобстеры. Креветки. Морепродукты. Потанцуем. Оу, рок-н-ролл. Однажды помню час, улыбку ваших глаз. Я встретил на пути, позвольте мне пройти на халаты. Она сказала мне нахал, шибиду бае. Она сказала мне нахал, уроки. А я ей шляпы помахал. Е-е-е-е, ты красива, ты стройна, как оконная рама. Я носил бы тебя на руках, но в тебе 102 килограмма. Я носил бы тебя на руках, но в тебе 102 килограмма. Ты стройна, как солнечный луч. А нет, тебя милее в целом мире. Ты хочешь, я подарю тебе ключ. 42 на 44. Хочешь, я подарю тебе ключ. 42 на 44. А я смотрю вслед, и ничего мне нет. И ноги колесом, сама как лесопед на халке. Она сказала мне, халки вдуваю. Она сказала мне на хал. А я ей шляпой. А я ей шмяду. А я ей шляпой. А я шмяду. А я шляпой. А я шляпой. А кто чем умеет? Помахал! Ой! Все же песня о вреде случайных половых связей основана на его личном опыте. С ним. А чё ха-ха? Чё ха-ха? Ребят, ваш смех тут неуместен. Почему? Объясняю. Просто мы как-то в одном диспансере стояли в одной очереди к одному доктору. Там мы познакомились. Поближе. С тех пор вместе и стоим. Перед вами. Подальше. На всякий случай. Вечная тема, вечная. Заражаются, лечатся. Трипером, шрамом и разной другой ерундой. Ой-ой-ой. Вот так и я как-то раз познакомился с девушкой. И пригласил ее сразу к себе домой. Ой-ой-ой. Вот мой дом, вошла она. Падла. Села рядом у окна. Дескать, на. Только взял ее за бок, за бок. На руке мне вскочил гадаток. Волосы русые в косы сплетенные выпали. Вегетативным или диффузным путем. Ой-ой-ой, надо скорее в диспансер бежать венерический. Па-па-па-па-па. Но ведь погонят, гонят, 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 гонят. Все гонят. Не то слово, занят. Из института потом. Но! Мы поедем, мы помчимся. Венерический диспансер. И отчаянно ворвемся прямо к главному врачу. Эй,
смешон, как насморк. И я тебе его дарю. Спасибо! Продолжение песенки. Песня о вреде случайных половых связей, часть вторая. Или случайные половые связи возвращаются. Очень серьезная песня, я там опять меняю пол. На одну песню. Названием «Про любовь». Песенка, чудесенка, даже не песня, друзья, а попурри. Попурри. Попурри – это сборник песен по шлягерам последних лет. Попурри по шлягерам. Горячий финский пацан достал конфет, да. Мой спонсор – финская краска, ты курила, финская крейта нюхала. Друзья, песня имеет очень интересное название, мне очень нравится. Представьте, пожалуйста. Пожалуйста. Называется «Ангина и критические дни на почве геморроя». А, как бы вам поделикатнее все это дело объяснить-то? Не дат, не взят. Ну ни туда, ни сюда. Ни в роток, ни в холодок. Ну, типа того, да. Мы же не говорим, ни в пизду. Не надо. Ладно, люди взрослые, догадайтесь, наверное, о чем дальше пойдет речь. Или поймете. Или вкурите. Или сосете. Нежно, главное, делать все. Это морской день. Морской? Да скажешь, заебал, он самолетный ветер. Морской ветер называется пассат. Как? Пассат. Пассат у тебя в штанах, иди сюда. Это приз, слово. В штанах у меня сквозняк. Сквозняк, быстро. Я бы даже сказал сквознячок. И ветер с моря дул, ветер с моря дул, стало холодно, стало холодно. Я тебе выдул, стало холодно. Ты не смог опять, ты не смог опять. Видно не судьба, видно не судьба. Видно не любви, видно не любви. То, что подо мной, то, что подо мной. Рассмеялась ты, рассмеялась ты. Болячка на сердце, болячка. Стоит только ржачка. Скажи ты мне, речка, скажи мне, рябина, спасет ли меня медицина. Я брошу эту речку, я прыгну с рябины, и все из-за этой дубины. Я же еще молодой, а уже страдаю я ерундою. Чтоб не краснеть перед этой девчонкой, прицеп есть известный. Oh.
постели пассивной такой, потому что нельзя. Но если мы сегодня раскрываем все наши тайны, то покажем вам то место, которое связано с нашими концертами. Здесь мы расслабляемся перед выступлениями, а также после них. Отдыхаем, пишем новые шлягеры. Да, вот это оно, то самое место. Вот здесь настоящие музыканты отдыхают, расслабляются, употребляют. И если площадь у театра Вахтангова – это наша сцена, то это наша гримерка. Есть песни, которые мы очень давно не пели на концертах, и многие наши поклонницы их даже ни разу не слышали. Сейчас мы эту ошибку исправим. Два такта. Синенький с кровью платочек падал с откушенных плеч. Сидят и кушают бойцы товарищей своих. Бьется в тесной печурке лазо. На поленье глаза, как смола. Ему в тесной печурке тепло. Почему? Потому что закрыта труба. Извини, чуть-чуть, ну ладно, поменьше буду бить. Ты помнишь тот вечер после трудного дня? Ты помнишь наши руки на плечах у тебя? Ты помнишь наши волосы, касавшиеся губ? Ты стояла на коленях на некрашенном полу. А, масики мой! Бой мой! А, сильный мой! Любовь моя! Наша любовь, как птица в ночи, села на сук и истошно орёт. Ты нам отдавала со стоном себя, а мы не любили тебя совершенно. А, Масенький мой! А, Бог мой! Сильный мой! Мы вспоминаем твое нежное, как мы разливаем по стаканам портвейн. Мы очень хотим находиться с тобой, а больше не с тобой, а с твоей любовью. А, Масенький мой! Бог мой! Сильный мой! Любовь моя! Козырный! Словно песок время течет, и, наверное, тебя уже кто-то встретил. Нам очень досадно, что тебя с нами нет, и ты уже не нам. Делаешь добро. А, Масенький мой! Бог мой! Сильный мой! Любовь моя! Из репертуара нашей любимой команды Митрофанушки Интернационале, Ванюшки Лимитед и Панесушки Инкорпорейт. Я буду рыжим. Тогда я буду лысым. Я буду, видимо, клипом. Давай клип фанеру. Достали.
капустой. Очень охуел. А песня кончилась, хлопать надо, стоять. Что такое? Песенка чудесенка из репертуара еще одной любимой команды «Полаганушки Лимитед». Я буду мужиком. Я буду все остальное. Ой, ты меня прислонил, у тенистой ограды проняла. Тебя нервиная дрожь, ежели у тебя стоит, что мне надо, ох, что надо, я тебе дам, что ты хочешь. Что пристала ко мне, что ты ерзаешь задом, ты меня по ночам не тревожь. В холодильнике стоит, чё мне надо, ой, чё надо. Ну а ты отвали, куда пашь. А самой наболевшей проблеме нашего общества... Нашего и общества. Это тема борьбы с проституцией. Дело в том, что я и эти два молодых человека... Каждый вечер выходим на улицы родного города и начинаем бороться с этой проблемой. 1-1, 3-2, как получится. Но борьба неравная, их много. А у нас мало. Я бы сказал, всего 3. Авторы песни «Отец и сын Гамзадовы». Гамтазов. Гамназадовы. Газманданов. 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 Хорошая на фамилии, хорошая. Я буду большой дурак папа, народный артист. Этот маленький придурок Родя. Родя! Папа! Пропала путана, ау-ау, живущая в нашем дворе, о-о-о. Она отсыпалась, ау-ау, на кличку Люси не дворе, о-о-о. А может она на дороге лежит, а папа шофера такси, Люси. О-о-о, Люси, о-о-о, Люси. А может она во дворе на березе качаясь на ветру висит. А может она где-то в белых палатах от армии хочет тащить. Ей каждый готов был свой завтрак отдать, а после сказать ей, дорогая, соси, а чё вы думали, Люси. О-о-о, Люси. Ну и, конечно же, есть песни, которые наши зрители запоминают и любят больше всего. Это хиты. Ими мы обычно заканчиваем наше шоу. Дорогие друзья и друзихи! Сэры и сырихи! Господа и господюки! Товарищи и товарки! Леди и блядь! Саша! Извините, вырвалось. Бывает. Дамы и дамы-владельцы! Песня чиста с репертуару знаменитой лилипутской четверки. Ансамбля Бидлс. Песня исполняется чисто на ливерпульском языке нормальными ливерпульскими пацанами. Пацаны, вы же братаны? Вы реально, you are ready? I'm ready. All right, you. Forever. Чисто хуйно. Together. Come on, you. Come on, бля. Извини. One, two, three, four. Fuck you. Some three. Three. Раз, два, три, четыре! Yeah, okay, right. Поехали!
пошел я на футбол и к вокзалу подошел. Мимо мячик пролетал, я к вокзалу пнул его. Мячик я к вокзалу пнул ногой, залупнул ногой, его субмарин. Мячик я к вокзалу пнул ногой, залупнул ногой, субмарин, марин. Я в лесу нашел добро, изумруды, серебро. Но монах ко мне пришел и добро мое увел. Козел, скотина, не отдам монаху это все. Нахуй это все, ело субмарин. Не отдам монаху это все. Нахуй это все, субмарин. Мои милки не терпешь, по ночам черти чертеж. Чтоб его нарисовать, нужно все заштриховать. Ну-ка заштрихуем это все, штрихуем это все, ело субмарин. Ну-ка заштрихуем это все, штрихуем это все, субмарин. Мне отец 15 лет, он был маленький, подарил 27 скорости, рам, карбун, задние амортизаторы. Мы с приятелем на нем, ездим вечером и днем. На велосипедике вдвоем, а, педики вдвоем. Ело субмарин, на велосипедике вдвоем. Ну че, ну педики втроем, субмарин, о, е. Друзья, мы заметили, когда мы поем про пидорасов, вы лучше хлопнули. Мы не пидорасы, мы нормальные пацаны. Здесь песня «Тонкий еврейский юмор». Почему тонкий? Потому что еврейский. Арабо-израильский конфликт, о конфликте между двумя нормальными, мы считаем, пацанами, между арабом и между Израилем. Большая просьба ко всем, друзья мои, никому не обижаться. Особенно арабу. В песне масса юмора, поэтому надо смотреть на соседа, ржет он или нет. Ржет он, падла, всегда. Мы специально будем петь помедленнее. А на наиболее трудных участках даже по два раза. Для особо талантливых. Давай, Саня, тональность. Новую? Тональность. Новая тональность, сама-то бля бемоль минор. За Синаем рекой. Ты заколебался еще? Зажигались огни. Над Израилем заря. Отыграла. Чтоб я так жил, так и будешь мой. Сотни юных аид из израильских войск на разведку в Каир подскакала. Они ехали шагом в ночной тишине по широкой израильской степи. Вдруг дали у реки засверкали штыки. Такие. Это были арабские цепи. Самый трагический куплет. И бесплатно отряд поскакал на врага. Завязалась кровавая драка. Гияид молодой вдруг поник головой. Рабиновича Раиловый пидорас. Гияид молодой вдруг поник головой. Рабиновича ранила в спину. Он упал между ног воронова коня. Конь прикрыл свои карие очи. Прибалдел такой. Ты конёк вороной. А вынимай, дорогой. Ведь я умер, но кончил не очень. Песенка раньше называлась «Про внутренние органы», но после того, как внутренние органы дали нам конкретно понять, что песня так не называлась, получилась песенка про отдельные члены. Но это название почему-то тоже не пришлось по душе, хотя нам очень нравится.
С тех пор называется русская песня, русская народная, анатомическая. Со всей хуйню. Без стих. Да нет, ну куда? Давай, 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 давай. Ля-ля-ля. Это был эпиграф песни? Да. А его особенность в том, что песня никакого отношения не имеет. Я пиво пью и писал регулярно, но без тебя не сделал ни глоточка. Работай же надежно и исправно, товарищ Пушка. Когда-нибудь, рано или поздно, я алкоголем буду изувечен. Но ты же не подвергнешься циррозу, товарищ Печи. Еще я не пускал слюней в маразме. Куды ж от этих баб мне в жизни деться? Но ты не подведи меня в оргазме, товарищ сердце. Следующий куплет мужики должны выслушать стоя. Ребят, надо встать, это почти гимн. Кто не встанет, тот не мужик. Для маскировки еще он взял, да? 100%. Работай же всегда на радость бабам. И прямо стой на сторону, не кренясь. Не быть тебе морщинистым и слабым, товарищ Петис. Мужики! Все! Смотрю, девушкам тоже нравится. Самый любимый куплет. Мы мудаки на много поколений. И долго удивляется Европа, как ты все время ищешь приключений, товарищ Лопа. Спасибо! А еще раньше, давным-давно на Арбате выступали поэты и читали перед публикой свои стихи. Иван Андреевич Крылов. Басня. Вороне где-то Бог послал кусочек сыра. На ель ворона взгромоздясь, позавтракать совсем уж было собралась, да призадумалась. А хуй во рту, тьфу, а сыр пиздец, тьфу, пошли вы нахуй со своей басней. Одеяло убежало, улетела простыня, и подушка, как лягушка, ускакала от меня. Я за свечку, свечка в печку, я за книжку, та бежать, и в припрыжку под кровать. Нахер больше шмаль такую я не буду покупать. Самуил Яковлевич Маршак из неопубликованного. Он опять поспал немножко, снова выглянул в окошко. Это что за остановка? Балагойль, Поповка, а с платформы говорят, это город Ленинград. Он опять поспал немножко, снова выглянул в окошко. Это что за остановка? Балагойль, Поповка, а с платформы говорят, это город Ленинград. Он опять поспал немножко. Снова выглянул в окошко, это что за остановка? Балагойль, Поповка, а с платформы говорят, спи ты нахуй, заебал. Песня. Она называется... Да простят тебя. Да простят меня грузины. Они его не простят. Никогда. Не за что. Я знаю. Асса. Асса. По мосту лица бежал, ты регулярно хвост держал. Почему так хвост держал? Потому что хитрый был. Гогия, Гогия, Шандалия, Гогия. Я пошел в агент, свали все за меня. Парень по Арбату идет, улыбается. Оказалось, зубы вставил. А хуй не поднимается. Гогия, Гогия, Шановля, Гогия. Я ворчу в оград, свали ревизор, да милия. Вау, вау. Мы арабам на войну дали птищу не одну. Только вот как на беду. Деньги все ушли, песок.
Кирпич, думали, что шляпа. Не глянул мусоропровод. Здорово, жопа, Новый год. Гогия, Гогия, шановля, Гогия, Гамарчева, Грас, Валин, Витер, Набелья, Вау-вау. На суку сидит ворон и клюет своя нога. Из нога аж кровь пошел. Какой настойчивый ворон. Гогия, Гогия, шановля, Гогия, Гамарчева, Грас, Валин, Витер, Набелья. Кавказ, солнце светит прямо в глаз. Когда едешь на Европу, солнце светит. Ой, тоже глаз. Гогия, Гогия, Шанаурия, Гогия, Гамарчева, Грас, Валин, Витер, Набелья, Вау-вау. А кавказец молодой, не боится драки. У него кинжал большой. Да, достает до самых пяток. Гогия, Гогия, Шанаурия, Гогия, Гамарчева, Грас, Валин, Витер, Набелья. Спасибо! Следующая песня, друзья, это наш гимн. Нам там нужно будет немножко в припеве помочь. Я думаю, вы догадаетесь, что от вас будет требоваться, да? Перед песней я хочу сказать две вещи. Просьба никому не обижаться, все, что мы делаем, это мы просто хотим поднять вам настроение. Просто мы прикалываемся. И второе, мы не пидорасы, мы нормальные пацаны на самом деле. Ежедневно меня нет за мода, но покуда стоит белый свет, у девицы из этой породы хоть один да найдется клиент. Из тех, кто с моралью не дружит, постучится хоть кто-нибудь к ней. Да давайте. И уложит она, и обслужит. Вот так, вот так. Благородных своих королей, ну что сказать, ну что сказать. Вот спины вроде близко, но наплевать, нам наплевать. Обрели мы вот с ним вот вдвоем. Симпатяк, правда? Небольшою, но дружной семьёю мы давно уже вместе втроём. Самой нежною дружбой мужскою мы сердца согреваем свои. Даже небо у нас голубое! Озарили, опять озарили, ну что сказать, ну что сказать. Хоть спины вроде близко, нам наплевать, нам наплевать. Ведь мы из группы риска, болит моя пипиша. Все, друзья, наш концерт закончен, давайте похлопаем, мы старались. Спасибо, всего доброго, смейтесь всегда. И приезжайте на Арбат. Сердце Москвы, я уверен, это таково.
хотят, чтобы у них был тоже свой арбат. Много мест красивых на земле, но такого больше нет нигде. И в стихах, и в песнях, и в кино прославляется Арбат давно. И поэтому мы тоже сейчас эту песенку поем для вас. Пусть Арбат стоит 100 000 лет, пусть над ним сияет солнце свет, пусть кто не был приезжает сюда, и Арбат не забывает никогда. Где-то здесь когда-то вновь ты найдешь свою любовь, и новых где-то встретишь здесь друзей. Хотят, чтобы у них был тоже свой Арбат. Много мест красивых на земле, но такого больше нет нигде. Наши года, здесь друг друга мы найдем всегда, и под светом этих фонарей станет нам еще чуть-чуть веселей. На Венере и на Марсе хотят, чтобы у них был тоже свой Арбат. Много мест красивых на земле, но такого больше нет нигде. Ну а сейчас я хочу вам представить человека, без которого не состоялся бы весь этот проект. Знакомьтесь, Константин Алдаркин, молодой продюсер. Запомните это имя. Спасибо. На самом деле перед нами стояла задача сохранить данную программу для потомков, потому что данному шоу уже более 10 лет, и мы хотели снять качественную программу, чтобы не стыдно было за нас всех. Я думаю, у нас это все получилось, и мы будем дальше продолжать работать.